конечно, нет никакой разницы. Конечно, я люблю тоже в закрытых бассейнах, чем в открытых, потому что мы больше работаем в закрытых бассейнах. Но как бы иногда в открытом даже интереснее. Главное, чтобы вот приехал, и он для тебя вот комфортно, удобно, и ты в нем у тебя все получается, тогда он для тебя и любимый. Ну, к открытому, ну, минимум как неделю, чтобы привыкнуть по ориентации, по пространству, воздух, вода, небо, ну, солнце, дождь, как бы, чтобы все это на себе ощущать. и что соревнования проводятся, я же говорю, в любых условиях. Ну, только при сильном дожде и во время грозы не проводят. Нам тяжело тех, кто вот, не привыкший работать в таких вот в открытых бассейнах, но ну, для этого как бы наша федерация вот, отправляет раньше, чтобы мы при привыкали к условиям. Бывает, конечно, очень трудно, но как бы все в одинаковых условиях, поэтому все мы на одном уровне. Как бы. У каждого своя индивидуальная подготовка, и каждый ну, со своим личным тренером работает в зависимости от того, как, к чему ему готовится. У всех разные ну, подготовки к стартам, потому что мы готовимся, например, к Европе, да, там следующий старт. Некоторые готовятся к мировой серии. И каждый личный тренер ну, согласует это со своими спортсменами. Вы будете выступать на Европе? Я думаю, что да. Я очень хочу будет стабильна эта программа, никакой другой, потому что уже остался просто маленький срок до Олимпийских игр. Нет смысла никогда ну, не меняют перед таким стартами, новые прыжки не ставят. Ну и для каждого, для каждого спортсмена, когда не получает олимпийскую лицензию, не отбираются Олимпиады, это, ну не знаю, это самое, наверное, печальное, самое грустное событие, которое вот может быть. Потому что за четыре года, которые ты работаешь, борешься для главного старта в своей жизни, ну, они очень расстроились, никто просто не ожидал. Один старт, вот тем более вот такой вот отборочный турнир, он повлияет на все просто. Вот. Да, на чемпионате мира они были четвертые, никто не думал, что они в этот раз будут там четырнадцатые. Предвещали на то, что у них будет лицензия и вообще планы на как бы призеры Олимпийских игр. Ой, ну как вам сказать, стареем. Не, все болит, конечно, развалимся. Тяжело, конечно, подготовиться, потому что есть свои травмы, есть и сложности, как бы, ну подготовки. Есть и периоды, когда ты хочешь просто закончить, но потом думаешь, что весь смысл твоей жизни на это спорт. Поэтому всякое разное, но хочется, конечно, выступать на Олимпийских играх и показывать результат. Если сравнивать с Рио, ну, одна, наверное, один нюанс – это то, что вот открытый и закрытый бассейн. Но здесь очень хорошие условия, поэтому и готовимся мы здесь ко всем стартам и очень довольно неплохо. Я никогда не загадываю наперед. Я, ну, не знаю, неплохая примета, плохая, как бы я стараюсь так идти к своей цели. Вот когда у меня вот получится, осуществиться тогда я после олимпийских игр вам все расскажу, что я планировала.